Всем привет, девочки. Приветики. Сегодня с нами будет работать Яна. Точнее, я буду говорить, работать будет Яна, как обычно. У нас тренировка 25 минут для дома, для отпуска, для зала, для начинающих и продвинутых тоже. Сейчас вы увидите то, что будет делать Яночка, она делает все это идеально. Я сразу говорю, амплитуду можете уменьшать или добавлять по вашему самочувствию. Но то, что вам тренировка подойдет, это 100%. Слушайте меня внимательно и выполняйте, делайте так, наиша Яна. Спасибо вам большое. Поехали! Ну и мы начинаем с разминки. Яночка обязательно разминает верхнюю часть. То есть верхнюю часть это шея, это плечевой пояс, это мышцы спины. Очень большое внимание уделяйте разминке, хотя бы минут 3-5-7, делайте ее досконально, потому что если вы не разомнетесь, то у вас упражнение будет травмопасно для всех частей тела. Мы повторяем буквально 3-4 повторения для того, чтобы вы понимали, что делать. Ну, а вы уже можете это растянуть на 8, 12, 20 даже повторений. Можете выполнять с нами в реальном времени. Весь комплекс будет 20 минут. Его можно будет выполнять ежедневно, для тех, кому некогда заниматься, для тех, кто хочет держать тело в таком тонусе, как у Яны у нас. Яночки, каждая мышца прорисована, но я на танцор. Поэтому, если у вас что-то не будет получаться так, как у нее, вы не расстраивайтесь, потому что это нормально абсолютно. У меня тоже так не получается, как делает она. Но я стараюсь все-таки работать вместе с синхроне, потому что очень важно держать амплитуду движений. Видите, сейчас наклоны максимальные. И разминка полностью поясничного отдела. Наклоны тяги, растягиваем ноги, спину и руки. Обратите внимание на положение головы, шея у нее расслабленная, голову она не поднимает, не крутит в ней в этих положениях стабилизации и максимально растягивается вниз и в сторону. Когда тело разогреть, это ваши любые упражнения вам будут по плечу и не будут вам доставлять удовольствие. Если вы будете скованы, то есть вероятность, что где-то хрустнет, где-то крякнет, где-то будет бой. Тогда это все будет не очень приятно. Обычно мы включаем классную музыку, но сегодня мы без музыки, потому что вы должны слышать, да, что мы делаем. Ну и смотреть одновременно. Мы разминаем тазобедренные суставы, обязательно коленные суставы не забывайте. И даже голеностоп потому что большинство людей за стоп забывают. А стопа – это та часть, которая отвечает за работу всех мышц и связок в том числе. Если у вас есть боли в спине, то есть вероятность, что у вас со стопами не все хорошо. Поэтому всегда разминайтесь крупными суставами обязательно. Сейчас Яна выполняет все упражнения в кроссовках, но э, если вы дома делаете это, вы можете делать без кроссовок, но так как скольжения все-таки будут у вас возникать, я бы все-таки рекомендовала делать правильный обувь, с правильной подошвой, это обувь для фитнеса, и выполнять упражнения в одежде спортивной, а не в халате и в пижамах. Потому что настройка на серьезную работу в пижаме или в халате, ну никак не ассоциируется с упражнениями и с хорошими такими да, силовыми. Усилен. Если у вас есть стенка, ну, меня you know, многие спрашивали, покажите упражнение со стенкой, вот разминочку можно делать на стенке. Если у вас такой спортивной стеночки нет, вы можете делать любую опору, да, это может быть стена, да, да, только чтобы у вас не двигалось,

просто делайте меньше амплитуды. Мы ну, на все варим, хотя я на это делаю элементарно. Это отдельное занятие, повысить на все занятия, очень Но все-таки растянуться очень будет здорово. Вот такие приседания выполняйте, удерживая, во-первых, ногу на весу с опорой, во-вторых, ровную спину. И в третьих, не садитесь слишком низко, вы видите, что у Яны амплитуда небольшая, но тем не менее, это уже силовое упражнение с растягиванием. Повторяем угу, 8 раз. И я скажу за помещение, здесь, известно, чтобы помещение было прохладным. Включите себе воздух, да, откройте окна, включите свет, если это вечером, если это днем, откройте окна, пускай будет светло потому что создает и, силы дают не только упражнения и неправильные спортивные отходы, но и внешние факторы, в том числе. Итак, мы с вами размялись. Надо 5 минут ушло, вот точно 5 минут на разминку. И сейчас я приступаю к важным упражнениям, это приседание. Ставим ноги на ширине плеч, руки можно на пояс, можно через собой и садимся вдох, выдох, 30 повторений. Вдох и выдох. Следим обязательно за коленями, у нас колени 90 градусов. Таз опускаем как можно ниже, но при этом вы должны держать четко линию в спине и четко линию в колени. Колено не выходит за носок. Если у вас не получается сесть в этой амплитуде, делайте возможную амплитуду, только не заваливайтесь вперед. Мы делаем 30 повторений, вы можете начать с 15, если вы начинающий человек. Если вы уже продвинутый у нас, пользователь, тогда делайте три. Упражнения будут идти один за одним. У нас будет круговая такая тренировочка в формате. И мы сделаем с вами два круга на сегодня. Надеюсь, что мы в 20 минут наши вложимся. Яночка, ты там считаешь? Вот я нас считаю, потому что я, когда разговариваю, могу сбиваться со счета. Но я всегда рекомендую считать тому человеку, который выполняет это упражнение, потому что это очень хорошо настраивает мозги, да, и вы думаете о том, что надо, о мышце, о работе мышц. Мы с вами присели, и теперь базовое упражнение у нас отжимание. Отжимаемся мы от коврика right. на коленях. Ян, отодвинь коврик немножко от себя right. туда, right. дальше. Right. дальше. Right. Right. Мы выполняем с вами с колена, и Яна покажет с носка. Right. С коленного упражнения right. выполняется right. установка рук шире плеч, Угу. Тягиваем живот, напрягаем мышцы пол, отдавить, и опускаемся вниз вдох и на выдохе выталкиваем стараемся локти уводить чуть-чуть назад, больше они в сторону и центр тяжести приносить на плечевой пояс упражнение фундаментально прорабатывает мышцы плечевого пояса, груди, спины и пресса, поэтому э, его никогда не откладывайте на самое нелюбимое и на потом оно очень классное отжиматься нужно мы делаем 15 отжиманий. У Яны еще 7 осталось. 6, 5, 4, 3, 2, 1. И на закуску выходим на носки. Яна добивает себя 5 отжиманиями. Вы делаете сколько сможете. Очень важно просто сделать сколько получится. Даже если это один раз. Еще 2, Еще один. Разворачиваемся на спину. И выполняем скручивание. Включаются мышцы пресса и мышцы бедра. Угу. Колено локти. Поехали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Еще десять. Десять. Девять. Восемь. Семь. Шесть. Пять. Четыре. Три. 2, 1. Укладываемся на спину и сразу же выполняем базовое упражнение. Это же, но лежа на спине. Отрываем только лопатки. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Еще десять. Десять. Девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Разворот, позицию клады. Выходим на локти, угу. тянули животы, напрягли мышцы пресса. И за чтобы реально состояла линия у вас тела, эта планка никуда ничего не выпирала, не поднималась. И э, шея, когда, вот сейчас я насмотрюсь вперед, э, идеально, когда глаза в пол, да, расслаблены. И стоим, и мы буквально начинаем 30-40 секунд, доводим себя до 60. Больше не рекомендую. желательно сделать несколько подходов этого упражнения. Вы тогда убьете, в общем-то, всех зайцев, которые ставите на цель 3-5 минут. Кстати, 3-5 минут очень сильно влияет на поясницу, может болеть она, и опускается внутренний орган. Поэтому не шутите с такими длинными планками. Отдыхаем, подставляем руки, вытягиваемся. Делаем красивое линию тела. Опускаем плечи, максимально от ушей. На шея удлиняется. И секунд 15-20 позвольте растянуться мышцам пресса. И немножко отдохнуть. Мы переходим к упражнению с резинкой. У Яны сейчас лежат две резинки. Красная и черная. медиум и strong. Ну, Яна возьмет, естественно, черную резинку. Я так и знала, что она сделает выбор между красной и черной. У вас она тоже у всех практически есть. Если нет, приобретите в любом интернет-магазине. Я считаю, что это уникальная вещь, которая обязана быть у каждой девочки особенно, которая занимается дома и ездит в отпуск, ну или где-то ездит на какие-то гастроли, как Яна. То есть можно найти себе занятие с резинкой всегда. У нее резинка на голени, мы делаем полупресет и выполняем базовое степ тачи. Степ-тач – это шаг в сторону. И растягиваем резинку. Очень важно, чтобы резинка не провисала у вас посередине, потому если вы вдруг поставите ногу к ноге, соедините, то резинка, естественно, у вас расслабится и нагрузка, естественно, у вас уменьшится. Сейчас у Яны очень классная нагрузка, работают у нее внешняя часть бедер, ягодицы, ну и мышцы пресса. Не стоит забывать, что работая стоя, при правильном подходе вы всегда включаете мышцы пресса. Когда говорят, что ой, пресс мы сделаем отдельно. Я вам скажу, что пресс делается всегда, выполняя любые упражнения на ногах, даже в приседаниях. Поэтому ваша задача просто напрячь мышцы пресса, и они у вас уже в работе. Мы выполняем 30 повторений. Кто хочет, может добавить себе 50 и 100. Я люблю 100 шагов. И своих клиентов по залу вперед-назад. Но так как у нас времени не так много, то 30 будет самое оно отдыхаем, делаем вдох-выдох, и теперь это же упражнение дополняем прыжками. У нас джемпинг джек это прыжок в вместе с резинкой. Когда вы садитесь в брось у вас приседание и резинка растянулась. Угу, поехали. Раз, два, три, четыре. У кого боят колени, просто не, садить, не прыгайте высоко. Пять. Шесть. Я, ты чувствуешь что там нагрузку? Семь. <соединяйте> дыши, дыши. Восемь. Я на профессионал, потому что с ней легко работать. Девять. Можно издеваться над ней как угодно. Десять. Но мы делаем то, что можно каждому. Раз, на самом деле. Два. У нас еще восемь раз. Три. Если вы устали, немножечко отдохните. Четыре. Мы допрыгиваем. Пять. Шесть. Семь. 8, 9, 10. Яночка, молодец. Снимаем резинку, попей воды. Я все-таки рекомендую пить воду. Она у вас должна стать рядышком, без газа, обычная, чистая. Глоточек сделать можно. И у нас уже с вами на, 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 скажем так, на очереди наши тарелочки. Тарелочки лежат у Яны. По курсу у нее две таблетки, э, слайды. Это профессиональные слайды. Но я всегда говорю, что если у вас нет вот таких вот штуковин, вы всегда берете пластиковые или бумажные тарелки, которых использовала я лет так 10 назад, когда этих не было. И шикарно катаетесь по полу Мы сейчас тарелки уставим под носочки, то есть ногами ставим себя на тарелки, руки выставляем себя на коврик. Яна, иди назад. Гуяна – это обычная тренировка, она не знает, что мы сейчас будем делать, она просто, по-моему, голос выполняет упражнение. Надеюсь, вам тоже это понятно. И сейчас мы катаемся попеременно в положение вот такого колени, да, колени на весу гуяны. Она не касается пола, что включает очень хорошо мышцы пресса и мышцы рук. Катается попеременно правой, левой, и назад и к себе. Угу. Упражнение в обиходе называется «скала но мы сейчас будем это называть по-другому. Я засекла время, мы работаем 30 секунд. Для кого это время может показаться вечностью? Просто поверьте мне. Поэтому вы делаете по возможности сколько, сколько можете. 30 секунд заканчивается у нас буквально через 10 секунд. Дышим. 5 секунд. 4. 3. 2. 1. Я наставляю тарелки, подставляет коленки на коврик делает свои отжимания 20 раз с колен и 5 добивает на носках. Поехали. Вдох, выдох. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У нас еще десяточка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох-выдох, подставляем носки и добиваем пятерочку. Но опять же напоминаю, вы делаете сколько получится, не обязательно пятерочку. Я на то может и двадцаточку, но я думаю, что для вас будет вот 1, 2, 3 повторения самое оно. Так, Янусь, ты как? Класс. Теперь тарелочки подставляем под руки. То же самое. Коленки ставишь на пол, а руки под тарелку. В чем здесь э, у нас будет сложность? Ваши руки могут разъехаться в стороны, и вы можете их не собрать э, вместе. Сейчас я покажет вам упражнение медленно, как это выполняется. Вы пытаетесь сделать отжимание, да, развести руки и на выдохе, даже вот таким небольшим прыжком, свести руки вместе. Пробуем. Раз, два, три здесь мы делаем всего 8 повторений. 4. Оно непростое абсолютно. 5. 6. 7. Еще один. 8. Отлично. Ян, как почувствовала плечи руки? Ну, тяжеленько, тяжеленько, да, чувствуется тяжеленько, но мы с вами продолжаем сейчас работать с прессом. Я наложится на спину, тарелки в сторону. И сейчас руки в упор вдоль корпуса. Поднимаем прямые ноги наверх. Делаем круг по правую сторону. Опускаем вниз. Поднимаем прямые ноги наверх. Делаем круг в левую сторону. И опускаем вниз. И выполняем 20 повторений. Вот это упражнение очень хорошо включает мышцы пресса, мышцы бедер. Но есть одно но. Если у вас Больная спина, есть проблемы с протрузиями, грыжами, там еще что-то. Вы должны контролировать эти движения самостоятельно и не выполнять это упражнение прямыми ногами. Вы можете это сделать полусогнутыми. Сейчас я на покажу. Да, очень простенько угу. и очень комфортненько. Самое главное, когда вы работаете в этом упражнении, напрягать мышцы пресса, прижимать ягодицы и поясницу к коврику. Если у вас есть прогиб пояснице, вы кладете подушку. Я вам покажу подушки, которые можно использовать. У нас они тоже есть. Я думаю, что у вас тоже они есть дома. Мы выполняем 20. Яночка, сколько ты там сделала? 10. Ну, я на 10. У нас еще 10 повторений. Мы не спешим, я напоминаю, мы делаем спокойно все. У нас нет такого высокого темпа. Пытайтесь проработать каждую мышцу. Все упражнения доступные, простые. Делается беспрерывно. Это один круг, который мы с вами сейчас сделаем. Второй круг вы делаете самостоятельно. И это будет 40 минут тренировки. Один круг длится 20 минут. То есть достаточно долго. У нас там сколько? Три. Угу. Еще два повторения. И еще одно повторение. И выполняем кошку. Зачем нам нужна кошка? Упражнения на растягивание очень важны для мышц спины, для мышц пресса, ну и для мышц бедер в том числе. Вы сейчас видите кошку в исполнении Яны, она делает ее полноценную то есть она подныривает вперед, выпрямляет полностью руки и на руках выжимается назад. Упражнений, когда это выполняется, эта кошка, она для многих смотрится как примитивно. Я вас поверю, скажем, поспешу разуверить, потому что упражнение выполняется на сильных руках. Мне сейчас работают конкретно мышцы трицепса, мышцы бицепса и мышцы плеч. Но растягиваются, конечно, мышцы пресса и спины. Мы выполняем 10, я ну, 5 уже вытянула, да, еще 4. Еще три. Еще два. Если у вас не получается вот такая красивая полноценная, сделайте маленькую амплитуду. Один. Один. Покажи маленькую. Сейчас маленькую простенькую кошечку. Это спиной. Лопатки вверх. Прогнули. Это уже вот статушка, которую вы можете себе позволить, если вы не можете выделить полноценно спиными руками. Отдыхаем, мы снова одеваем резинки. И сейчас мы в резинке ходим по залу. По залу обычно я люблю, когда судьба э, идет вперед по диагонали ногами и возвращение назад. Ну, то есть спиной или лицом. Я не знаю этого практика. Можно ходить под классную музыку, достаточно долго. Но если вы даже делаете 20-30-40 шагов в резинке в такой строн, у вас будет счастье, которое почувствуется в ягодицах. Да, пошли. Два, три, четыре, пять, шесть, семь и назад назад. Раз, смотрите, обратите внимание, я нахожусь боком и по диагонали. То есть она постоянно работает с сильными ногами и на таких э, расслабленных коленях. То есть как бы чуть-чуть приседая. Еще вперед. Mm -hmm. Потому что если вы будете халтурить, то никакого пользы эта резинка вам не принесет. И назад. И мы сделаем еще один кружочек, это будет 20 шагов. Если можете, позвольте себе больше. Сделайте их 30. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отдыхаем. Снимаем резинку. И снова у нас таблетки Сзади мы берем одну таблеточку И выполняем упражнение конькобед Одно из самых любимых моих упражнений Когда вы одной ногой стоите на полу А вторая нога на таблетке Катает вас в сторону и в себя Упражнение Да, в сторону Упражнение можно выполнять с помощью рук, когда вы будете поднимать себя. И вот в этом упражнении очень хорошо включаются те мышцы, которых много-много из вас пишут и спрашивают. Мышцы внутренней поверхности. Как нам подтянуть, как нам что-то там делать худее, дряблость убрать. Так вот, девочки, вот эта тарелка поможет вам убрать как раз эти дряблые мышцы а образно говоря, подтянуть, потому что дрябость в принципе, это кожа. Если вы делаете упражнения, которые включают эти мышцы, а это ходьба по ступенькам элементарная, то эти мышцы работают, и они будут у вас дряблыми. Но выполняя по 20 повторений вот таких вот элементарных движений, а еще каждый день вы будете держать в тонусе 100%. У нас осталось два раза, и меняем ногу. до выпада. Для того, чтобы добавить себе нагрузку, вы можете выполнять отведение ноги в сторону на выпаде и назад. Это двойное упражнение, когда включается и внутреннее и заднее. Сейчас Яна показала вам. Да, но ну может, носок может отрываться от тарелки, это нормально. В полы не всегда скользят, как нам хочется. Угу. Да, а можете оставлять только боковую если у вас попа все красиво, вы делаете с резинками много упражнений, то можно боковые просто изолировать и выполнять вот такие выпады. Осталось два. Один. Отлично, Яночка. Как ты там дышишь? Пульс в этом случае, конечно же, поднимается, потому контролируйте его. Пульс считается просто положите руку да, на запястье, найдите пульс или на шею. То есть, как вам удобно, засеките время. У нас обычно это 6 секунд и умножьте на 10. И посмотрите на ваш пульс. Если пульс у вас слишком высокий, это 170 и выше, отдохните немножко, попейте воды и снова приступайте к тренировке. Выдох. Еще раз вдох. Выдох. И мы выполняем последний блок отжимания на узкой поставке. То, что Яна очень любит. Дай, да, То есть мы включаем 30. Здесь я рекомендую выполнять на коленях всем. Обычно я говорю так, сделайте сколько можете. Но сейчас, я не говорю, сделаем 15 раз, прижимаем локти полностью к вдох и на выдохе поднимаем. Обращайте внимание, что я на разгибает конкретно руки, есть разгибает локти, и разгибает, и не включает там, другие мышцы, потому что, когда включаются другие мышцы, начинается такая змейка, своеобразно подламываются локти, и тогда это упражнение стоит уже не делать, приостановить, не травмируйте себе суставы. Сколько я там делала? 10. Давай еще 5, 4, 3, 2, 1. Отлично. И потянули. Вот на этом наш один круг закончен. Я рекомендую попить воды и приступить точно так же, как я на выполняла без разминки второй круг. Но опять же, кому-то этот круг может казаться вечностью. На самом деле, здесь у нас 25 минут нам говоря, это половина тренировки полноценной вы можете на нем остановиться а те кто хочет добавить еще нагрузку добавьте себе еще целый круг поставьте яночку сначала вот и мы с вами в общем-то встретимся на следующей тренировке уже очень стройными красивыми и с настроением пока